Доброго ранку, ми завжди залюбки анонсуємо події, виставки, експозиції, які відбуваються в, галере... в галереї Це тому що а, там дійсно завжди відбуваються виставки цікаві. От що саме цікавого буде найближчим часом, які нові експозиції будуть в галереї Ліксиведраді? Представлены на часом. Мы поспелкуюмся с представником галереи, с Ольгой Краснопольской. Доброго ранку. Доброго ранку. Что нового претендует Галерея все вратные часом? Значит, ну, у нас всегда выставки интересные. Сейчас идет а, очень хорошая выставка художника Дениса Чернова. Он здесь у вас был в гостях. Угу. А, люди прямо побежали на эту выставку. Действительно, ну, это, это прекрасно, потому что обычно живопись, рисунок а, мало кого интересует. А, а сейчас планируется очень интересная уникальная выставка это выставка фотографий от журнала National Geographic Вообще, как бы мы разноплановые выставки делаем, но в этом году как-то вот так зацепились за выставки фотографий была и Глафира Ковалева у нас, и выставка Сергея Синёка. Ну, Видимо, потому что фотография семимильными шагами набирает популярность. И вот мониторя новости культуры Украины, мы так попали вот на сообщение об этой выставке. Нам показалось, что это будет тоже достаточно интересно. Потому что журнал. National Geographic это ну, такое мировое имя, в принципе, да, и это такой... Эм... Віршина, репортажної ну, сйомки. Це, і... це, до речі, один з найстаріших журналів в світі. І я скажу, що він з'явився нещодавно в українській National Geographic. Я встиг придбати три номери, і це був ну, просто неймовірний дефіцит. Мені знайомі привозили десь один з Дніпропетровську, один з Києва, один в Кіровограді під замовлення. Такі там привезли номер. І навіть видавці Geographic, я слідкую за ними в соціальних мережах, кажуть, що вибачте, закінчилося там наклад, і можна там ще знайти там, там, там. Тобто люди шукають, тому це дійсно неймовірно. А, він по перше пізнавальний ро і... да. розгрібають просто. І що саме буде на цій виставці? Це фотографії, я так розумію, перших журналів, так які були фотографії, одні самих узнаваємо фотографій за 125 років п'ять существування Многие, кстати, известные, практически каждому, мы просто не обращаем на это внимание, но знаем эти фотографии. Будет 50 фотографий, каждой фотографии будет идти объяснение. Ага, вот уже заявляется фотография. Вот, да, вот о фотографии. Одна, кстати, интересная фотография это фотография Мекки. Фотограф а, Томас Аберкромби сделал несколько таких. Вот это в Москве сделана фотография. Груши такие на фоне. Вот интересная камера установлена на хвосте самолета с экспозицией в 25 секунд. Была сделана фотография, поэтому вот самолет взлетает и вокруг город вот такими огнями засветился. А вот это, кстати, последняя обложка National Geographic Украина. О том, что можно будет почитать в этом журнале. Это стадо оленей еще сделана при советском союзе фотография американцам сделана вот на севере там ну, насколько я знаю для будиков это за честь вот да, да, да. а и так да да, да. журнале. А это, кстати, вот постыграть. принц Филипп едет на карете. И, судя по всему, лев в пустыне Калахари. Это, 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 это наша афиша. Зіля, наскільки на поєднується ну, є експозиції власне, там, художників та і в експозиції фотографів? А, певне, знаєш, Колись це вважалося певною конкуренцією, що колись фотографії нібито повністю знищить, там, або створчесь мистецтво, повністю. Так, так, так. Як тепер ну, в межах, uh, в принципі, і... ну, фотографії це просто ну, вот, фотоапарат інструмент, яким чоловік намагається показати. показать там красоту или донести там что-то э, до нас. Э, я думаю, что они будут уживаться и дальше э, вполне спокойно. Э, ну как вот говорили с появлением э, электронных книг, отживет оживет э, бумажная книга свой век. Ну как бы у каждого э, направления есть свои любители и ценители. То есть будут люди, которые будут говорить, что живопись это высшее искусство, будут люди говорить, что э, именно фото, фотография наиболее э, конкретно там не знаю более эмоционально выражает ну как бы А будут люди которые будут бегать за журналом, как ты с кому Между прочим у нас в галерее можно будет приобрести журналы National Geographic они привезут нам К сожалению последние последние выпуски украинские да К сожалению тоже они небольшое количество привезут но тем не менее можно будет и и у нас в галерее приобрести ну, и, кстати, мы приглашаем э, на открытие выставки, оно будет 2 числа, 2 июля, на открытие мы приглашаем э, редактора журнала. Mm -hmm. э, Ольга Вальчишин приедет, я думаю, что люди и фотографам, и э, журналистам будет очень интересно с ней пообщаться, э, так что приходите, это будет... А другого у Котри ведомый? В 17.00, Ага. 5 часов. У Мене <світ> eh, складається враження, що ну, зараз Галера Єрісвітград, і, до речі, які деякі кірографські музеї о, перетворюються на певні такі ну, культурні центри. Тобто не тільки експозиції, не тільки виставки, а відбуваються якісь поетичні бабли, музичні Творчі вечори. Да. Це якось так випадково склалося, просто якісь творчі люди згуртувалися. Чи uh, це є певна концепція? Я uh, uh, yeah, думаю, що просто за uh, вот, час. Сейчас... Музей, как, вот, как его понимали раньше, ну, просто уже существовать не, не сможет. Люди развиваются, люди требуют чего-то нового. Ну и музей старается это новое найти, привлечь, заинтересовать, потому что просто живописью, вот, висящей там на стенах экспозиции, вряд ли уже привлечешь внимание. А как важ, важко найти сейчас что-то особенное у нас в Украине, чи в Кировограде в а, Ну не знаю, мне кажется найти вообще не трудно, потому что очень много интересных людей, очень много талантливых людей, э, о которых вообще мало кто знает. И вот показать, вытянуть их, показать людям вот эта задача, я думаю, по, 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 вполне нам по силам. Ну, я знаю, что это не скромно, но все ж таки. Мне интересно, ну, насколько это це... Подібні проекти виставки, можливо, якісь мистецькі заходи можуть бути ну навіть не комерційно а взагалі окупитися. Це все ж таки більше схоже на меценатство. Ну у нас ми знаємо, яка ситуація з культурою. так да, да, це все це скоріше. Це болібольше це, до це, це, міцемінацтво, тому що. И для того, чтобы это приносило доход, я не знаю, это надо, чтобы толпы людей, там, тысячи людей ежедневно проходили через галерею. Вот, может быть, тогда это будет переносить какие-то доходы. А так это вот просто порыв такой душевный. А вот скажите, пожалуйста, какая выставка наибольше вам запомнилась? У нас было очень много интересных. Ну, очень, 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 очень много эмоций вызывала выставка родом из ссср люди приходили э, вспоминали детство юность выходили со слезами на глазах ну так впечатляла всех и даже самых маленьких Ой, я, а, я... я... Провест у потом там с в Между прочим, тоже вот люди приходили, и выставка длилась достаточно долго, и они э, увидели, что у нас там находятся всевозможные экспонаты, и они вспоминали, что дома есть такое же, приносили, <laughs> ставили, мы подписывали, что это вот при, принесен таким, таким то человеком экспонат. Э, очень еще интересная была выставка э, э, Владимира Нагорного, Украинский быт э, конца 19-го, начала 20 века. Я не знаю, как по мне, она перевернула вообще мое восприятие украинского села. Вот то, что нам писали в учебниках, то, что нам рассказывали на уроках там, истории или где-то э, культуры украинской, вообще как-то все оказалось не так. Это... Все намного интереснее. А вот что планируете? Есть уже какие-то а, Да, планируем. Вот эта выставка фотографий продлится месяц. Она будет до конца июля. А 30 июля мы планируем открытие выставки интересного человека, украинско-американской художницы Кристины Катракис. Она просто сама по себе очень удивительная личность. С ней очень интересно поговорить, у нее свое суждение о живописи, об искусстве. И я думаю, что это будет интересно для любителей концептуального искусства. То есть до этого у нас были в основном выставки такие больше реалистичные, а здесь искусство уже такое авангардное будет. Ага, а давайте вот сразу скажем, сколько будут коштовать квитки, я имею на увазе на журнал. Как обычно, у нас 8 гривен. Угу. Если это школьники Студенти 4 гривні. Угу. І на відкриття ціна точне зустріч. На відкритті в безплатному. вход. А, серйозно, да, без кошти. В, в день відкриття можна прийти, пообщатися, посмотрети абсолютно без так. Ми ще раз нагадаємо, що це буде 17.00, да? галерея халересиград за адресою вулиця Пашитинська тридцять шість. Угу. Дякуємо, що до нас завітали. Зустрінемось на виставці фотографії National DJ Graphic. Будь І... ласка, залиште, я так розумію, журнал. Після музичної паузи зустрінемось в студії.